Драка, вон там, видите, собаки? Вот первая собака. И вот там Смотрите. у нас идет стая, смотрите. Так, маленько отходим. А Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. что, назад не идите, это совсем не повезло. Бригада, блин. Так, те собаки что-то немного засали. Это стоит по стойке смирно. А мне похуй, а мне похуй. А тут маленький стоит. Так, Подходит. подходит первый. Жулькин. Уходит. Так, Засал. испугался. Пошлите маленько, чтобы он за тобой пошел. Так, У нас личный охранник. Дорога. Они засали, все. Все бегут, они бегут уже все. Стрела закончилась победой одного. Как его зовут? Как его зовут? Тумана. А зачем туман? они его испугались.